С 1 апреля по 20 сентября на улице Горького проводится ярмарка. На момент ее проведения территория от Малого колеса обозрения до памятника торпедному катеру и от улицы Горького до улицы Победы отведена коммунальному предприятию «Центральный рынок». На данный момент мы проверяем летние площадки, которые находятся на земле ярмарки. То есть земля под кафе, под летние площадки не отведена, но люди продолжают заниматься деятельностью, налоги не платят, соответственно не платят ну, бюджет, поступлений никаких нет. В случае выявления нарушений предприниматели будут привлекать к административной ответственности, выписывая штраф за правонарушение. А сотрудники Азовской морской экологической инспекции составят протоколы относительно незаконного занятия земли. Городские власти убеждены, что работать должны летние площадки только тех предпринимателей, которые платят за землю в местный бюджет. Напомним, что им нужно заплатить две с половиной тысячи гривен за квадратный метр. Однако эта сумма уплачивается за весь курортный сезон, то есть за 4 месяца. 9 бизнесменов, объекты которых расположены в самых инвестиционно привлекательных местах города, требуют предоставить им калькуляцию стоимости на услуги по содержанию одного квадратного метра. Для того, чтобы мы могли действительно как-то в правовом поле, чтобы все это происходило, я попросил предоставить нам калькуляцию услуг, за что я должен платить сумму 2 500 гривен за квадратный метр. 29 июня 2016 года я написал директору центрального рынка письмо, в котором просил указать калькуляцию услуг на бумажном носителе о стоимости одного метра квадратного эксплуатационных расходов по организации ярмарки. На сегодняшний день, как говорится, ни ответа, ни привета. Также мной было подано заявление в полицию о вымогательстве денег в сумме 2500 гривен за квадратный метр так как э, никто мне никаких ни договоров, ни счетов не предъявляет. По словам директора Центрального рынка, письмо от предпринимателя получено, а ответ будет предоставлен в установленный законодательством срок, то есть в течение 15 дней. Это абсолютно не секретная информация, и все предприниматели, которые граждане, которые сделали официальные запросы к нам сюда на Центральный рынок, они все получали официальные ответы э, с э, копией расчетов стоимости 2500 гривен за квадратный метр. Этот расчет состоит из э, затрат по уборке, по э, охранному патрулированию вот, территории ярмарки. Соответственно, в нем есть пункты по заработной плате специалистов, которые, э, на которых ложится дополнительная нагрузка по обслуживанию. Ярмарке это как и инспектор, как ревизор, как электромонтеры наши, которые осуществляют подключение предпринимателей, в которых есть электричество. Вот. Это также бухгалтерия, юрист. За комментарием ситуации, которая сложилась между предпринимателями и коммунальным предприятием, мы обратились к заместителю мэра, который курирует вопросы земельных отношений. Это не вымогательство. Дело в том, что есть земельное законодательство, которое регулируется земельным кодексом Конституции Украины и другими нормативными актами. Использование в Украине земли является платным. И для того, чтобы использовать участок, должен быть на явности правоустанавливающий документ на землю. Это либо договор аренды, либо государственный акт. Этих правоустанавливающих документов у данных предпринимателей нет. Они используют землю самовольно, без наданного на это разрешения. И власть городская пошла навстречу к ним, сделав ярмарку и дала им возможность использовать этот земельный участок своей летней площадки без правоустанавливающих документов тем, что они могли принять участие в аукционе, в ярмарке-аукционе, который проводит центральный рынок на территории центра города. Поэтому, естественно, это никаким вымогательством не является. Бюджет должен получать соответствующие деньги, будь то арендная плата. Если они не оформляют в аренду земельный участок, есть возможность взять на ярмарке, заключив договор с организатором ярмарки «Центральный рынок». Если предприниматель изъявил желание разместить летнюю площадку на территории ярмарки, при этом он не имеет соответствующих документов, оформленных на землю, вот как в частности с предпринимателем «Манько» летняя площадка, Пич Пит, летняя площадка. Мы заключаем договор на возмещение эксплуатационных вытрат по задержанию ярмарки, где прописывается размер летней площадки и сумма. После этого, после подписания договора, формируется счет, он выдается на руки для оплаты. А с Арбузовым был подписан договор? С Арбузовым подписанного договора нет, потому что не было обращения на подписание договора.